somebody just raise your hands and tell him, I'm nothing without you, Jesus. We love you, Jesus. Somebody say, I'm nothing without you, Jesus. Absolutely nothing without you. Absolutely nothing without you. Absolutely nothing without you, Jesus. Absolutely nothing without you. All I have is what you gave me. You made me. Absolutely nothing without you. Absolutely nothing without you. Absolutely nothing without you. Absolutely nothing without you. Somebody say, hold on. Absolutely nothing without you. You, you, you.
nothing without you. You're the one that keeps making things happen. You're the one backing me up. You're the one showing me mercy. It's your faithfulness. It's your goodness. It's your faithfulness. I give it all to you. I give it all to you. I give it all to you. Hey, I give it all to you. I give it all to you. Somebody say,
The valley of my life is how
raise your hands like this. Say, just enough. Pardon, Lord. Fill me up. Fill me up. Fill me till overflow. I need you now. As the deep pants for water. Fill me till overflow. Break me, mold me. Break me, mold me. Tear me down. Fill me up. Tear me down. Fill me up. Fill me up. Fill me up. Whip me up. Express your appetite. Yeah, I need you. Otala pala tala. Usapala. Fill me up. Just enough with me now. Arabarada bakata. Here the peco pass. Usapalana, 30 seconds more. I want you. Asha. Adorabaya daga pass. Good morning, church. Доброе утро. Welcome to another Sunday service. Добро пожаловать в священное служение. Это день, который Бог сотворил. Мы будем радоваться в нем. Yes, it's another Sabbath day. Да, and новый день. Come again this morning. И все пришли поклоняться Богу. And truth. We have also come to be Вы тоже пришли, чтобы послушать Его Слово. This month is our month of favor. Do you remember? Это месяц благосклонности. Is that помните, наша молитва, это что каждый будет тронут where we need it in Jesus Богом. Shall we bow ahead and pray this morning? Давайте помолимся. Father, in the name of Jesus, we thank you because Отец, спасибо, you are good God. То, что ты добрый Бог. Спасибо, God. Что ты we thank верный. You because you are mighty God. Спасибо, что ты we thank сильный. You because you are God who does спасибо, что ты великие вещи делаешь. Мы пришли, чтобы слушать тебя, поклоняться и тоже слушать твое слово. Your word comes. И я молюсь, чтобы твое слово пришло, поменялось, преобразило нас, повлияло на нас для больших дел в королевстве. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте начнем поклоняться Богу. What a beautiful name it is.
Thank you.
Oh,
The Exchanges program is here again, and this time around it will be a fun and educative interactive session themed I Don't Want to Be a Pastor's Wife. This edition of the Exchanges program will take place on the 26th of June 2020 at 6 p.m. Moscow time. The speaker will be Dr. Michelle Ayeni. The book of Titus 2 verse 3 to 5 instructs the older woman to train the younger woman. So this will be a great opportunity for you to come and learn from a wise and experienced mind. You can join us by using the Zoom meeting ID 668-18-35783 and password 232492. If you have been blessed by the last two editions, then you definitely don't want to miss this one. Save the date and see you there. Shalom. Praise God forevermore, child of Слава God. Богу. Welcome to another Добро wonderful дитя Божие, еще одно прекрасное служение. It was wonderful to have worshiped the Lord. Прекрасное было поклонение with our wonderful brethren, с нашими братьями. The city of Belgorod led us in a time of worship. И они называют себя голоса Божьи, голоса небес. Прекрасное время было. Спасибо тебе. Очень благодарны, что мы смогли сегодня поклоняться Богу. Бог очень благодарный к нам, благосклонный к нам. Давал нам свою благодать. Его благосклонность работает в вашей жизни. И сегодня Божья благосклонность снова нас тронет именно там, где нужно, Father, в имя Иисуса Христа. Отец, в имя Иисуса Христа мы молимся, мы благодарим Тебя, мы даем Тебе славу, мы благодарим за Твою любовь, за Твою доброту, за Твою силу. Спасибо за Твоего драгоценного Духа Святого. Господь, как мы сейчас объединились вместе, чтобы послушать Твое Слово, я молюсь, чтобы Слово Божие I pray that you give everyone connected with us this hour a ear to hear and listen for the voice behind the message. Let the anointing that ministers be released upon this hour. Let the anointing that makes preaching produce results. Которая upon this hour. Продуктивная, let the heavens которая, be opened over которая будет результаты, пусть оно придет к нам, и пусть Твое имя in будет прославлено во имя Иисуса Христа. Ты возьми свою Jesus позицию в наших жизнях во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Last week, by the grace of God, we began to look at the subject, at the topic, attracting the favor of God. Attracting the favor of God. And we said that it is very possible for you and I to attract the favor of God. Even though the favor of God is a sovereign act of God. It's a gift, a free gift Его благосклонность of God, это дар Божий для нас, бесплатный. Но все равно есть то, что вы и я мы можем делать. Это та позиция, которую мы можем взять, которая привлечет благосклонность Бога. That when we put our trust in the Lord, мы доверяем, мы уповаем на Бога, мы trusting in the Lord, благосклонность Божию, trusting
in the Lord. Hallelujah. Now, we said to trust in the Lord means to have a confidence. Have confidence and security in the Lord. Иметь уверенность. We said it means to rely in the ability of God to do exceedingly abundantly. Уверенность, что Он может делать великое и больше, чем мы даже представляем. We said it means to have a firm belief in the truth and strength of God's word. We said to trust in the Lord does not mean that everything you want will happen. Это не значит, что everything you believe, все, что мы верим, you want to happen, will happen the way you want it. No. Что мы хотим, как мы хотим, будет. Нет. That no matter what happens, что не важно, что происходит в нашей жизни, мы всегда будем возвращаться к Богу. Доверять Богу значит, что независимости от любых обстоятельств, плохих, хороших, неважно. Вы просто знаете, имейте уверенность, что все будет ко благу, как вашему благу. Я вижу все, чтобы все случилось ко благу в вашей жизни. In that situation that you found yourself, in that spot of truth that you have found yourself, in that difficulty you found yourself, God will make it work out for your good. Он это будет использовать для вашего блага во имя Иисуса Христа. Now, remember the story of David in 2 Samuel chapter 12. Как Давид увидел Версавию, Бог убрал его дитя, Бог наказал его, и Давид, он молился, чтобы Бог помиловал дитя, но Бог не помиловал. And we're told that David, in verse 20, stood up, washed himself, он пошел and went into the храм Божий, the Lord, чтобы покаяться. Now, that's not the end of that story. If you look at, read verse 24. In verse 24, 2 Samuel 12:24. Look at what the Bible tells us. The Bible says, "И утешил Давид Варсавию, жену свою, и вошел к ней, и спас ней. And went и она родила сына, with her, и нарекла ему имя and Соломон. His name Solomon. И Господь возлюбил его. And the Lord loved him. Господь возлюбил его. The Lord loved him. So this is, it's just an act of God's mercy. Да, Давид молился, yes, David чтобы prayed, Бог спас. That the Lord will save the life of one. И Бог не дал ему. The Lord did not honor that request. Но, but David, notwithstanding, но все равно он went пошел to the house в храм of the Lord Божий поклоняться Богу. И следующий ребенок, который в Варсавии был, он стал возлюбимым Божьим. Wow. May the Lord favor you this season in the name of Jesus. Solomon eventually became the earth потом он стал царем. Yes, Solomon. Вот это милость Божия. That is the mercy of God. Вот это благосклонность Божия. That is the favor of God in action. За вас. I pray for благосклонность Божия. That the favor of God will locate your family in the name of Jesus. The favor of God will locate your children in the name of Jesus. The favor of God will locate your business in the name of Jesus. The favor of God will locate your ministry in the name of Jesus. Come on, say amen. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Attracting the favor of God. Мы тоже Now, говорили, что, we also said that the favor of God что is not common sense to the unbelievable. Не понимают мир вокруг, он не понимает этого. Said, когда мы доверяемся Богу, Lord, есть благословение. Иеремия 17:7-8. There's a blessing hanging upon your life when you put your trust in the Lord. A blessing upon your life.
It says you'll be like a tree that is planted by the riverside. You never go dry. You never go dry. You'll be thinking there is a lifting up in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Katamado Zaba. Shetabara Dabara. Thank you, Jesus. Attracting the favor of God. Now, our main scripture is Proverbs 3, 5 and 7. This will be part 2, attracting the favor of God, part 2. Написано, надейся на Господа всем сердцем твоим, и не полагайся на разум твой, во всех путях твоих, познавай Его, и Он направит стези твои. And He shall direct your path. Says, do not be wise in your own eyes, не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла. So, Number one, we said to attract the favor of the Lord, we must put our trust in the Lord. Not to depend and rely only in our own understanding, but to acknowledge God in all our ways. Now, the reason for this, number one, is because our understanding is limited to our knowledge. Наше понимание ограничено, то, что мы знаем, а то, что мы знаем, ограничено тем, что мы знаем. Yes. Ту информацию, которую мы знаем. But God, the all-knowing God, the Alpha and the Omega. In Revelation 1:8, I am Alpha and the Omega. 1:8, the beginning and the end. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, говорит Господь, который есть и был и грядет. I am the Almighty God. Он говорит, я все держите. Это ваш Бог. Он знает начало, от начала конца и конец начала. You can't afford to lean just on your own understanding. Просто полагаться на свой разум. You need to acknowledge God even in your ways. Его во всех concerning that business, have you acknowledged God? Вы познали Его? Concerning that your relationship, have you acknowledged Him? Ваши отношения с Богом, that ministry, have you acknowledged God? Вы признали Его сущность? Теперь, слушайте, the key to acknowledging ключ God признать Бога is humility. Это смирение. The key to acknowledging ключ God in all познания our Бога во всех путях наших – это смирение. While the proof of acknowledging God доказательство, а доказательство признания Бога – это послушание. The key to acknowledging God in all our ways. Ключ признания Бога во всех путях наших – это смирение. While the key, а доказательство признания, познания Его – это послушание. In other words, humility значит, and смирение и послушание are the keys это ключ, that can attract God into your life. Привлекают благосклонность Божию. Когда, когда смиренный дух, когда вы смирение, чтобы не только полагаться на свой разум, но полагаться на Бога, и тогда вы слушаете
и the favor of the Lord по Божьим путям. Comes upon your life. Тогда благословенность Божия приходит в вашу жизнь. Я вижу, как эта благословенность трогает вас сейчас, сходит на вас. To lean not on your own understanding. Now, in Philippians 2:8-9. The Bible says, talking about Jesus, it says, and being found in fashion of a man. Быть послушным даже до смерти, и смерти крестной. Посему и Бог превознес его, и дал ему имя выше всякого имени. Which is above every other name. Can you see that? Видите? And being found in the form of a man, but he humbled himself. Что? And was человек, obedient even unto death. Он смирил себя. So, и был послушный даже до смерти. That, the Bible says God lifted him and exalted him and gave him a name that is above every other name. May the Lord lift you up this season in the name of Jesus. May humility and obedience find their place in your life in the name of Jesus. Найдет свое место в вашей жизни во имя Иисуса Христа. It takes humility to learn not on your own understanding, and it takes obedience to walk in the direction of the Lord for your life. Послушание, чтобы ходить в путях Божьих. The Bible says, but the path of the just is like a shining light that shines brighter and brighter more until the perfect day. Proverbs 4:18. Your path will continue to shine brighter and brighter in the name of праведных, Jesus. Как светило лучезарное, которое более, более светлее до Божьего дня. Это притча 4. И Бог будет Смирение и послушание. The two-sided magnet that attracts or magnetizes God's favor on the family, on the ministry. Вот первая заповедь. Вторая, подобная ей, возлюби, не быть высокомерным или гордым. Просто значит, чтобы не быть гордым и высокомерным. What does it mean to be humble? Что это значит быть смиренным? To be humble means to be modest, это значит, чтобы быть скромным, you are несмотря на успех. To be modest in your success. Быть скромным в успехах. To be modest in your achievements. Быть скромным. To be modest. Быть скромным. In your progress. В прогрессе. Now, to be humble is not self-hate or low self-esteem. No, that's not what we're talking about. Или низкая самооценка. Нет, у меня об этом говорят. Потому что некоторые люди думают, что если ты ненавидишь себя или define humility as a low self-esteem. И думаю, что смирение это низкая самооценка. Когда ты думаешь хуже о себе, или смотришь плохо о себе. That's a strong misunderstanding. Это неправильное понимание. What it means to be humble. Неправильное понимание и смирение. What usually happens is that we see such people sacrifice self-love, or in the name of being Christ-like.
чтобы быть как Иисус. Они не любят себя. Don't love themselves. Не любят себя. They sacrifice self-love. I'm talking about believers. Они жертвуют это. Я говорю про верующих здесь. They sacrifice self-love. Они жертвуют самолюбие. Of being Christ-like. Для, чтобы быть как Иисус. No. Jesus speaking in Mark chapter 12:31. Евангелие от Марка, 12 глава, 30-31 стих. Там написано. Какой самый великий? И возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душою твоей, и всем разумом твоим, и всей крепостью твоей. Вот первая заповедь. Вторая, подобная ей, возлюби ближнего твоего. Как самого thou себя. Love thy neighbor as thyself. Возлюби ближнего твоего, как самого себя. Иной больше сих заповедей нет. Вы представляете? Иисус говорит, you must love yourself. Что нужно любить себя. So, ученики спросили про заповедь, а Иисус сказал, нужно любить себя. Быть смиренным. It says you love your neighbor. Это нужно любить. As you love yourself. So the degree which you love любить yourself, ближнего, как самого себя. Which you must love your neighbor. И то, как мы любим себя, нам нужно тоже любить и ближнего. Все, что вы не можете принимать от других людей, вы не делаете другим. You do unto вы только делаете as другим you want людям to do так, как you. Вы хотите, чтобы они делали для вас. That's talking about self-love. Говорю про любовь. Whatever you cannot take from others. Все, что вы не можете whatever you cannot endure from others. Принимать от других. Then you don't, you know, dish out to others. Вы сами не даете другим. May the Lord пусть help Бог you to be humble in the name of Jesus. Смиренным во имя Иисуса Христа. To be humble. Смиренным. Is not thinking less of yourself. Это не думать меньше о себе. Just thinking of yourself less. Это просто думать меньше про себя. Not thinking less of это не думать меньше о себе, меньше про себя. In other words, you are not но so думать yourself. Просто меньше о себе. You only значит, know просто меньше думаете. Me, myself and I. Me, о себе. Не думайте постоянно я. Все, все. Мозг только думает о себе. Me, myself, and I. Я. Me, myself, and I. Those are the only three people you relate to. Только эти три люди ты думаешь об этом. Вы even думаете об этом. Work. Только я. Everything you are doing is all about все, me, что вы myself, делаете, and I. Это все me, myself, and I. Себя. Even вокруг in the ministry. Я. Me, myself, and I. May the Lord deliver somebody this season. Бог освободит вас from such от этого. Relationships in the name of Jesus. От таких отношений во имя Иисуса Христа. May the Lord deliver you from me, myself, and I. Пусть Бог освободит вас in от этого. Name of Jesus Christ. Во имя Иисуса Христа. Now, let's look at what does давайте the Bible посмотрим, tell us что about Библия what can we see in the scripture? What is the Bible saying about the humble? Number one is Job 22:29. The Bible says, when men are cast down, then thou shalt say, there is a lifting up, and he shall save the humble person. When you have a humble spirit, where others are saying there is a cast down, you will see there is a lifting up. Уничижены, that will be your testimony вы говорите, in the name of возвышение. Jesus. Пусть это будет ваше свидетельство. That will be your testimony in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Somebody needs to say amen. I said that will be your testimony in the name of Jesus. Ваше свидетельство во имя Иисуса Христа. Псалом 9, стих 38. Psalms 10, Psalm 9, стих 38. Lord, Господь, thou hast heard the desire of the humble. Thou will prepare their hearts. Thou will cause thy ear to hear. Hallelujah. Hallelujah.
May the ear of the Lord be attentive to your desire this season in the name of Jesus. May the Lord be attentive to your cry, to your desire this season in the name of Jesus. Now look at this, very interesting. He didn't say, thou shall hear the wants or see the wants of the humble. Not your wants, but your desires. Смотрите, your desires. Написано, что он видит желания смиренных. Пусть пока скорость Божия to be attentive for the desires of your heart. Будет, come upon you this season in the name of Jesus. May that favor shine upon your home this season in the name of Jesus. When you are humble in spirit, когда вы смиренные духом, is attentive, not just to your wants, but to your desires. То, что вы хотите, но и ваши желания. Proverbs 29:23. Proverbs 29:23. Гордость человека унижает его, а смиренный духом приобретет честь. May the Lord honor you in the name of Jesus. May the honor of the Lord uphold your home in the name of Jesus. May the Lord uphold your family with honor in the name of Jesus. May the Lord uphold your children with honor in the name of Jesus. Вашим детям во имя Иисуса Христа. When you are humble in spirit, когда вы смиренные духом, honor will вы приобретаете честь. But the Lord put down the pride, the proud. Но Бог унижает гордых. Исайя. Chapter 57. Вторая глава. 15. Isaiah 57:15 глава. Tells us about the humble. What you can expect when you have a humble spirit. Можно ожидать это, если вы смиренные. Ибо так говорит высокий и превознесенный, вечно живущий. Isaiah 57:15. Святой. Whose name is holy. Святое имя его. Look at this. God speaking now. Says, I dwell in the high and holy place with him also that is of a contrite and humble spirit, to receive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite ones. The Lord is saying, listen, говорит, I dwell in a high and lofty place, я живу на высоте небесного святилища. Но я не там один. Я там также с сокрушенными и смиренным духом. The Lord is saying, значит, что Иисус говорит, a humble man will be lifted to my level. Человек будет вознесен в небеса, там, где живет Бог. Будем вознесены туда, где Бог живет. He says, when I bring him up to that level, я I will говорю, be что, there with him. Его, я буду с ним там. May the говорит. Lord lift you higher than пусть your Бог wildest dream in the name of Jesus. Поднимет вас выше, чем May ваш the Lord сон, bring you to желание. The highest point of your life and destiny in the name of Jesus. Самую высокую точку. And when you get to the top, и когда may the вы Lord not leave you there, but may the пусть Lord be with you in Jesus' name. Оставит вас там, но пусть I said the будет Lord с вами remain там. With you at the top. Бог будет с вами там. You will not be alone at the top вы in the name of Jesus. Вы не будете одни. He says, I dwell, говорит, I live there, там, I abide живу with там, them. Обитаю там. Why? Even when? Because at the top. Почему? It's very possible you'll be tired. It's very possible you возможно, will you feel weak. Уставшие, the Lord is слабые, saying when you are there, но Бог говорит, когда вы I там, will revive you. Hallelujah. Я оживлю вас. The Lord is saying he will revive Бог говорит, он оживлет he will ваши bring сердца. You strength even он at the top, at the high place. На вершине, в самой высокой месте. Я вижу, как кто-то получает силу. Бог оживлет вас в этом сезоне. Там, в этом высоком месте. When you have a humble spirit. Когда у вас смиренный дух.
Somebody say, thank you, Jesus. Кто-то скажет, спасибо, Иисус. Oh, hallelujah. I'm reminded of a song we used to sing in our local dialect. The song says, oh Lord, take me to the high places. О Господи, возьми меня, подними меня на высокое место. Подними меня в высокие места. Take me to the high places, oh Lord. Подними меня, Господь. Lord, please come. Take me to the high places. Возьми. May the Lord take you to the high places this season in the name of Jesus. As you humble yourself, the Lord will take you to the high places. In your career, in your business, in your family, in your community, in your nation, the Lord will take you to the high places in Jesus' precious name. Come on, say amen. Oh, mama, come on, say, take me, Lord. Скажите, возьми меня, Господь. Take me, Lord. Возьми меня, Господь. To the high places. Высокие места. In my ministry, take me, Lord. В моем служении, возьми меня, подними меня, Господь. To the high places. Высокие места. In the name of Jesus. Во имя Иисуса Христа. Oh, thank you, Father. Спасибо, Отец. Luke chapter 18. Verse 14. Евангелие от Луки, 18 глава, 14 стих. There's a very interesting story here. Тут очень интересная история. Jesus talking about two people that came to the temple. Иисус говорит о двух людях, которые пришли в храм. Пришли в храм молиться. One came to the temple. Один пришел. And was proud, saying, Lord. И был гордый. You know, I'm not like this. И он говорит, ну я не как тот другой, как самарянин. Я даю мою десятину, я пощусь. Он перед Богом возвышал себя и говорил все, что он делал. Was as a result of what he has done. Как будто благосклонность Божия это то, что из-за того, что он сделал, а не просто от того, что Бог дает. А другой, он смирялся, и он просил Бога. Jesus said, I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalted himself shall be abased. And he that humbled himself shall be exalted. May you not exalt yourself beyond measure in the name of Jesus. May you not think of yourself more than you are supposed to. In the precious name of Jesus. James 4:6, the Bible says, послание Иакова, 4 глава, 6 стих. Но тем большую дает благодать. Посему и сказано, Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. James 4:6. May the grace of God locate you this season. As you humble пусть вы найдете смирение Божие в этом сезоне, как вы смиряетесь перед Богом, как вы обитаете смиренным духом, больше благодати будет пущена в вашей жизни. И первое послание Петра, 5 глава, 6 стих, написано, «Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время». There is a timetable for your exaltation. There is a timetable for your lifting. There is a timetable for your promotion. There is a divine timetable, a divine program for your announcement. But it will take a humble heart. It will take your position of humility. Если вы будете смиренным, смиритесь под крепкую руку Божию, признайте Его во всех путях своих, послушайте Его путям, то Он вознесет вас в правильное время, в свое время.
give you a humble heart this Пусть Бог даст вам в этом сезоне смиренное сердце. Every tree of pride in your life каждое дерево гордости будет уничтожено во имя Иисуса Христа. И пусть огонь Божий уничтожит всякую гордость в вашей жизни, в душе во имя Иисуса Христа. Говорите аминь. Спасибо, драгоценный Дух Святой. Аллилуйя. Аллилуйя. Вау. Аллилуйя. Спасибо, Иисус. Come on, pray with me. Come on, pray with Давайте me. Давайте right молитесь со мной. Pratoshateke paradeke dabadoza. Rike mando kabriza bae. Come on, pray with me right now. Come on. Давайте have a prayer language. Have a prayer language. Come on. Pray for 1 minute. Le prando zika daga liya. Помолимся одну минуту. Brande ha hoshide bahade. Kaparo dege baha shakabarida. Oh, thank you, Father. I see the Lord operating on someone's life right now. Я вижу, как the angels of the Lord are performing a surgical operation on someone's operation right сейчас now. На рикамандо сопоря кабарозе деба. Thank you, Father. Спасибо, отец. Thank you, Father. Perfect your word. Спасибо, отец. In our lives, in Jesus' name. Пусть твое слово будет более совершенно в нашей жизни. So, what then are the signs? Какие знаки? How can what are the signs that point to the fact that I am humble or a person Какой has знак, an humble spirit? Что what are those signs? У меня или у людей есть смиренный дух? Я сейчас скажу некоторые знаки. Чтобы вы чуть-чуть понимали, чтобы помочь кому-то. Я молю, что Господь будет вам говорить во имя Иисуса Христа. Первый знак смирения – это что вы послушны божественному наставлению. Вы послушны предписаниям. Послушание – это первый и самый большой знак смирения. Это послушание. Царь Саул. Помните про царя Саула? Бог сказал ему, что-то надо выполнить, но он не послушался. Был непослушным. Но чуть потом об этом будем смотреть. Но послушание – это первый знак смирения. When you are humble, когда вы смиренны, when you are not under pressure to announce yourself or share your own story. Это когда вы не под давлением объявить себя или свою историю. Вы не под давлением объявлять себя или свои планы рассказывать другим людям. То, что вы сделали. You are humble in spirit. Number three. Но вы смиренные духом. When you allow others to share their own accomplishments without even sharing your own. Другим людям говорить свои достижения, даже когда у меня может быть лучше, больше, великие. And you just keep calm. И вы просто and celebrate others for their achievements. No pressure to share your own because и вам even though you не нужно о своих достижениях рассказывать, даже как, если они более велики. Но если вы смиренные, вы просто будете радоваться в том, что в достижениях других людей. You have a humble spirit and you are humble at heart. Когда вы смиренные сердце, когда вы хорошо слушаете других, когда вы быстро слушаете, но медленный, чтобы говорить. Когда вы не хотите доминировать каждое обсуждение, это тоже знак, что вы смиренный. Смиренный в сердце. Пять. Вы смиренный, когда вы знаете, кто вы.
to acknowledge your identity. И не нуждается, чтобы другие признали вашу личность. Да. You know who you are, without вы знаете, кто вы. И не нуждаетесь, чтобы другие признали вашу личность. Somebody calls you and say, brother. Если кто-то позвонит, скажет. So what do you mean? How can you call me brother James? Брат Яков. Don't you know Яков. I am pastor, apostle, doctor, prophet, that God James? И скажите, а вы не знаете, что я пастор, апостол, вот это доктор Яков? You know who you are. Вы знаете, кто вы. And you don't necessarily require others to acknowledge your identity. И не нуждаетесь, чтобы другие признали вашу личность. Вы знаете. Если говорят брат или друг. They don't call you all your titles. And you are not disturbed. Why? Because you know who you are. And you don't require others to acknowledge your identity. Чтобы другие признали вашу личность. Это знак смиренного духа. Number six. Шесть. You are humble when you allow others to get credit for things that should be attributed to you. Вы позволяете другим получать кредит за вещи, которые должны быть приписаны вам. Yes, you did the work together. Yes, you had the largest. Да, вы вместе что-то делали. Да, может быть, и вы больше делали, чем тот другой человек. Но you just celebrate. Вы просто радуетесь. A humble spirit. Это смиренный дух. Number seven. You are humble. Семь. Вы смиренный, когда вы занимаете место ниже, чем заслуживаете. Вы готовы занимать место ниже, чем заслуживаете. According to the Bible. В Библии. Instructing Luke 18. They invite you to a place. You don't go and sit at the high table. Евангелие от Луки 14. Там тоже написано, не ищите самое лучшее место. And Jesus put it первое место. Very, very, very well in Luke 14:8. It says when you are invited написано, by anyone to a wedding feast, когда ты будешь позван кем на брак, не садись на первое место, чтобы не случился, кто из званых им. Почетнее тебя. And when the one that has invited you стих 8. Take you and bring you to the high table. I mean, that, and that is more honorable. Remember. Есть больше чести. A man with a haughty spirit shall be avenged. Кто-то вас поднимет. Honor. Честь. Shall uphold. Честь будет на тех, который смиренный дух. Пусть Бог поможет вам быть смиренным во имя Иисуса Христа. Пусть Бог поможет вам окрестит вас смирением через Духа Святого во имя Иисуса Христа. You are a humble man when you have an attitude that looks like it's beneath you. Смирение, когда у вас есть позиция, что низкая задача не ниже вас. You are ready to serve. Вы готовы служить. Готовы даже делать самые низкие вещи, задачи. Вы приходите в место, в зал, и видите, что нужно что-то сделать, и вы готовы служить. У вас смиренный дух. Смиренный человек – это вы не думаете, кто придет и мне послужит. А вы думаете, что я могу сделать, чтобы служить? Если у вас есть возможность послужить, то вы готовы пойти и послужить. Вот это человек смиренный. Вы смиренный, когда вы можете говорить о своих слабостях и не боитесь позвать о помощь. Some people know they are weak in an area. Некоторые люди знают, что они слабые. And they will refuse to come for help because they feel like они не хотят искать помощи, позвать, потому что они думают, что это как бы их унижает. Nobody knows everything. You can't be master. Никто всего не знает. Вы не можете все знать. Whichever way, there will be somebody that knows something more than you. Всегда будет кто-то, кто знает что-то лучше, чем вы. And of course, you also be better than some others. И конечно, вы тоже будете лучше, чем кто-то другой. When you know your area of weakness.
Когда вы знаете место слабости, вы можете говорить об этом и принимаете помощь от других. Не просто просите, но открыто к этому. Пусть Бог разрушит всякую гордость, которая не допускает вам принимать помощь во имя Иисуса Христа. Это гордость, которая не допускает божественным помощникам. May the Lord destroy that pride in the name of Jesus. Бог уничтожит эту гордость во имя Иисуса Христа. You are humble in spirit. Вы смиренные духом. When you, когда you вы can admit your mistake. Признаете свои ошибки. And you take responsibility когда вы берете ответственность за свои ошибки. Вы не будете обвинять всех, всех вокруг. Все вокруг неправильно ошибаете, а вы правильный. Нет. You easily admit your вы будете легко говорить «простите», легко признавать свои ошибки. Apologize. И извиняться. Это знак смиренного духа. Гордый человек будет всех вокруг обвинять. А сам не хочет говорить «простите». Даже если это очень-очень понятно. Пусть Бог разрушит эту гордость в вашей жизни во имя Иисуса Христа. Тогда вы не сможете, если вы гордые, вы не сможете наслаждаться благосклонностью Божией. Вы смиренный духом, когда вы вежливо, почтительно, вежливо, почтительны и благодарны ради мелочей. Вы смиренный духом, когда вы можете сказать спасибо, когда вы можете быть благодарным за то, что кто-то сделал для вас. Кто-то там помогает. Маленькую вещь. Вы можете сделать маленькую вещь для кого-то, а даже они не благодарны. И только думают о том, что не было. Что они не получили. Вот это гордость. Пусть Бог разрушит, уничтожит эту гордость во имя Иисуса Христа. Из-за этой гордости, благосклонность, которая должна прийти на вашу жизнь, она просто пройдет мимо. Эта благосклонность, которую Бог хочет вам дать, пусть она не пройдет мимо. Потому что Бог по своей милости и огнем уничтожает сейчас всякую гордость в вашей жизни. Каждый атом гордости будет уничтожен в нашей жизни. You are humble when you are cautiously respectful. Когда вы вежливо, почтительны и благодарны ради мелочей. And finally, и последний. On my list, последний в списке. You are humble when you are open вы открыты, как для, you are вы смиренны, когда вы открыты для исправления или конструктивной критики. Вы хотите учить, научиться. Вы не боитесь учиться. Или чтобы кто-то показывал вам, что есть лучший способ что-то делать. Вы не боитесь спрашивать вопросы. Я не понимаю. Некоторые люди, они говорят, что тихие. Они говорят, что интроверт. И думают, что они знают. На самом деле, они просто показывают, что они не знают. Или что думают, что есть лучшая возможность. Они не открыты спрашивать вопросы или критики. Это гордость.
think? Yes, you know. Потому что вы думаете, пусть Бог разрушит now, эту гордость во имя Иисуса Христа. My prayer for us today. Моя молитва is Colossians chapter 3:13. Это послание к Колоссянам, 3 глава, 13 стих. Итак, облекитесь, как избранные Божии, святые и возлюбленные, в милосердие, благость, смиренно мудрее, кротость, долготерпение. Вы можете быть смиренными. Пусть Бог одевает вас со смирением. Оденет вас со смирением. Каждая низкая самооценка. Каждая самооценка, которая есть гордость. Я помолюсь за каждую эту сферу вашей жизни. Garment of shame, the garment of inferiority complex, the garment of low self-esteem, out of your life in the name of Jesus. That thing that is always on you, wanting to just want others to acknowledge your identity, that is pushing you, others to acknowledge your identity, like you are thinking of yourself more than you think of yourself. Думали лучше о вас. Пусть Бог уничтожит это. Вот это, которое давит на вас, чтобы вы были гордые. Во имя Иисуса Христа. Я молюсь тоже для себя. Потому что мне нужно, чтобы Божья рука помогла мне. Нам нужна Божья рука. Что когда Он вознесет нас, мы останемся смиренны. Бог, помоги мне остаться смиренным. I'm not saying the Lord, I'm not praying that the Lord will keep us humble. Я не молюсь, что Бог будет держать нас в смирении, потому что Бог смиряет. Это может быть очень трагически. The Lord humbled him. The Lord humbled him. Бог смиряет. He went for good 7 years. Went on the conference. 7 years conference. With animals in the bush. С животными, потому что Бог смеял его. Было еще хуже для Ирода. To eat him up. So I'm not praying that the Lord will humble you, but I'm praying that the Lord will help us to be humble. И поэтому я молюсь, чтобы Бог держал нас. Отец, помоги нам, помоги мне быть смиренным во имя Иисуса Христа. Давайте помолимся. Отец, во имя Иисуса Христа, Господь, я нуждаюсь в смирении. Убери каждый атом гордости в моей жизни. Там, где гордость есть, там, где я непослушный, о Бог, в твоей милости, пожалуйста, убери. Убери эту гордость, убери это во имя Иисуса Христа. Помоги мне быть смиренным. В служении, в том, что ты мне даешь, дай быть смиренным во имя Иисуса Христа. Смиренный дух. Смиренный в духе. Во имя Иисуса Христа. Дай мне любить других, как я люблю себя. Дай мне показывать твою любовь. Любить себя. Во имя Иисуса Христа. О, Father, help us, O God. Отец, помоги нам. Pride was the first sin. Гордость — это был первый грех, который сатана сделал. О, Господь, пусть мы любим Иисуса Христа. May we not дай нам не разрушать себя. Дай нам не потерять твою благосклонность из-за гордости во имя Иисуса. Когда мужчина смиренный, человек смиренный, он даже за маленький прогресс, он благодарный. Пусть каждый Пусть все, за что мы неблагодарны, пусть оно все уйдет, пусть всякая неблагодарность будет уничтожена во имя Иисуса Христа.
Let our heart be open to say Дай thank нам you. Быть открытым, oh, благодарить. Быть благодарным. И быть смиренным под руку. Мы сейчас одеваем одежду смирения. Покажи нам, Дух Святой, покажи нам путь смирения, чтобы мы могли дальше радоваться в благосклонности Божьей. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Спасибо, Отец. Спасибо. You're watching me this moment and you have not given your life to Christ. Вы не отдали свою жизнь Богу. Откровение 3:20. Бог говорит, Он стучит ваши дверь вашего сердца. Говорит, если впустите меня, я хочу войти. Откройте дверь. Впустите Иисуса в вашу жизнь. Он смиренный. Он смиренный, чтобы прийти к вам, чтобы жить в вас, чтобы питаться с вами. Давайте молите эту молитву. Господь Иисус, я стою перед тобой сейчас, такой, какой я есть, как грешник, и нуждаюсь в Спасителе. Я понимаю, что ты умер за меня на кресте и воскрес. Я верю, что ты отдал свою кровь за мое спасение. Я приглашаю тебя в мою жизнь. Я принимаю тебя как мой Спаситель, Господь. Наполни меня твоим драгоценным Духом Святым. И пусть твоя благосклонность будет в моей жизни. Thank you, Lord, for accepting Спасибо, что ты меня принимаешь таким, каким, какой я есть. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя. Если вы молились, я хочу вас поблагодарить. И сейчас его благосклонность входит в вашу жизнь. Как никогда раньше, во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, precious name. Давайте говорите Аллилуйя. Glory be to Слава the Богу. Lord. Аминь. Аминь. Amen. Amen. Well, Спасибо, Отец. It's time to honor God and serve God and worship Him. Возможно, поклоняться Богу и послужить Ему с нашими дарами, пожертвованиями, десятиной. In Proverbs, that we our main scripture that we have been reading, encourages us. If you read down, потом прочитать, and encourages us to honor the Lord with our souls, чтобы that we should come to and the first fruit of our increase. Чтобы давать Богу, когда мы Ему даем, мы почитаем Его. И это почтение, нужно с почтением, с любовью. Мы это делаем, это как вы говорите, Бог, я хочу объединиться с Тобой и для этого мира. Поэтому вы давайте это как дар любви для Бога. И благодарю тех, которые смогли давать. А те, которые не смогли, но было желание, Бог видит ваше сердце. И Он точно поменяет эту историю. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте будем поклоняться Богу.
God forevermore. Слава Богу. God bless you. Thank you. Пусть Бог вас благословит. Faithfully giving. We're blessed, we're sanctified. Спасибо вам. In the name of Jesus. И пусть Бог вас умножит вас. The Lord will be with the Lord. Будет сиять в вашей жизни. Will shine on your life. Ярче, чем никогда раньше. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Слава Богу. Тя Боже, мы Child of God, сейчас заканчиваем. Спасибо, что вы могли быть с нами. Я верю, что Бог вам говорил сегодня. Давайте свидетельствуйте. И Бог готов нам помогать во всем. У нас есть программа. У нас есть время молитвы в пятницу. И в субботу чтение. Пусть Бог вас благословит. Пусть Его лицо воссияет на вас. Пусть Он будет благословен. Пусть Он держит вас. И в следующей неделе, как мы будем слушать ваши свидетельства, это будет ваша порция во имя Иисуса Христа. Аминь. Шалом.